Сегодня праздник. Сегодня третий адвент. И на нашем рождественском веночке зажжена третья свеча. Горят уже 3 свечи. И сегодняшняя третья свеча, которую мы зажгли, называется свечой искренности, радости и сердечности. Дорогие мои, я вас всех поздравляю с третьим адвентом. Радости, искренности и счастья вам. Сказка продолжается. И вот наш Леушка. Тоже наша зимняя сказка. Да. Ты тоже в сказке? Да. Ты тоже в сказке? Батюшки, столько радостей. Столько радостей у тебя. Солнышко наше. Солнышко наше, которое песенки поет. Ты маленький пивун? Ну, еще расскажи что-нибудь. Спой еще что-нибудь. Ну, замечательно. Ну, браво. Ну, бис. Вот так мы сидим и поем. Да. Замечательно. Дым от курильщиков. Курят, курят и курят. Если они посчитают нужным, уже нет полицию. Не можете тоже вызвать, можно отсюда заявление. Если я завел машину, как все вопросы можете задавать мне. С целью заместить, что ее подъезд. Продлить и уехать отсюда, конечно. Но это уже решится полиция, вы не можете препятствовать. Мои хорошие, люблю я моих мужчин. И пеку заливной пирог. Буду их баловать. Все. Наливной пирог мой готов. Достала я из духовки. И сейчас он постоит. Я его разрежу и, конечно же, вам покажу. Мои хорошие, люблю, когда в доме пахнет выпечкой. Мой пирог готов, очень вкусный, очень ароматный. Я попробовала маленький кусочек. Думаю, что мои мужчины будут довольны. А начинку я сделала тесто заливное. Подходит абсолютно для любого сорта пирогов. И для сладких, и для рыбных, и для мясных, и овощных. А начинкой я пережарила капусту, морковку, лучок и свежая зелень, петрушка, лук. Отварила яйца, порезала и тоже все перемешала. Люблю, когда много начинки. Пирог удался. Я очень рада. Так что приходите на чай. Золотые мои, готовлю очень быстрый ужин.
Ну что, мои брецен уже готовы. Их то иногда называют брецель написано, то брецен. Изделия из теста. Мяконькие. Я вам говорила, без соли готовлю. Пахнет выпечкой, горячим хлебом. Красота, вкуснятина. Я сделала нам сегодня троим по одному брецен. Следующее, что я делаю, это айршпецле, то есть это свежие макароны и копченая шинкен. Она так уже готова, порезана кубиками. Я налила на сковородочку чуть-чуть масла, и сейчас все это очень быстро зажарится. Что, мальчишки и девчонки, следующее, я сейчас в духовку отправляю швайншницель. Шницель из свинины. Он уже и в панировочке, и написано, что он и пожаренный. Мы такое частенько берем. В духовку смажу я все-таки чуть-чуть бумагу для выпечки маслицем. Положу шницель и сверху тоже его чуть-чуть смажу маслом. Он будет очень быстро готов. Мяконький и вкусненький. Посмотрите, какой он красивый. Тем более, что если моей семье вкусно, то я это и готовлю. Все, мои хорошие. Шницель готов. Аромат, но он и действительно вкусный. Замечательно. Все быстро, быстро, быстро. Мои макароны с шинкен готовы. Мои золотые. И последнее, что я сегодня сделала, легкий, ароматный, вкусный, простейший салат. Огурцы, редиска, свежая петрушечка, чуть-чуть соль и со сметанкой. Сейчас я буду накрывать на стол, все у меня готово, и кормить моих дорогих мужчин. А в первую очередь, что у нас готово, это, конечно же, для Лео. Свежая говядина. Я ее просто мелко порезала, и сейчас он будет кушать. Лео. Лео, звездочка. Красавец мой, кореглазка. Тёп-тёп-тёп-тёп. Начинаем отопительный сезон, да, Володюшка? Да, пробуем. Первый раз в этом году растапливаем камин. Видно тебя, огонек? Я потом сниму с той стороны. Und Mrs. Fortescue? Bei ihr war es Zyankali. Sie hatte noch den Tee zu sich genommen mit der Familie. Die letzte, die ging, war ihre Stieftochter Elaine. Und 20 Minuten später fand Miss Duff, die Hausdame, sie tot auf. Hatte Mrs. Fortescue irgendwas gegessen? Ein Imbiss zum Tee. Kuchen nehme ich an und Scones möglicherweise. Und Butter und Marmelade und Honig. Ja, all das und mehr, aber das Gift war in ihrem Tee. Ich habe nur versucht, mir einen Gesamteindruck zu verschaffen. Und die arme Gladys? Sie hatte das... Мои дорогие, пусть все у вас будет хорошо. Счастья вам и вашим семьям. Спасибо огромное за внимание. Спасибо за то, что вы были с нами. Я вас обнимаю. Чус. Пока.